Si j'ai l'occasion, j'essaierai d'y revenir. Au du vignette. Я могу сейчас на секундочку вернуться к этим виньеткам. Oui, d'y faire allusion dans mon développement. Да, я немножко скажу о них, надо было говорить. Juste pour ajouter déjà ce que Daniel Roy a dit à propos de la vignette d'Alexandre. Я скажу одно слово по поводу того, что Руа сказал по поводу Александра. J'espère que vous l'avez en tête, mais il y a donc Вы помните, наверное, le grain de sable que constitue l'acte de partir. Вы помните об этой вот песчинке, да, которая у Александра была вот этим, послужила началом. Et puis il y a cette intervention qui est vraiment lacanienne. А потом произошло то, что носит характер чисто лакановский. De prendre un signifiant du sujet, взять у субъекта означающее, взять et de jouer de son homophonie. И сыграть на его, на homophonie означающего. Et comme faisait remarquer Daniel, и как Даниэль заметил, ça ouvre à la dimension de l'inconscient. Это как раз эта игра, homophonie игра, как раз и открывает измерение бессознательного. En tout cas, ça défait, ça pulvérise. Которое как бы распыляет, разрушает и распыляет. Un signifiant qui était compacté. Означающее, да, которое само по себе вроде бы представлялось каким-то солидным и компактным таким. Dit Freud, condensé, comme Daniel rappelait. Конденсирован, да, конденсатом таким, как напомнил нам фрейдовский термин Даниэль. Et au fond, ça libère une série de significations de l'histoire de ce sujet. И в результате возникает такое освобождение, освобождается целый ряд значений. Alors, je reprenais ça, vous allez voir, je pense aussi avec ce que je vais essayer de vous apporter, qui va avoir des résonances très précises avec ce que Daniel Roy nous a amené dans sa vignette. Ну, там что-то, что я буду говорить, в общем, честно связано с тем, что в виньетке Даниэля Роа было, о чем шла эта речь. Et je reviendrai à la fin sur les deux. Так что я буду ссылаться на то и на другое. Alors, clinique de la névrose, donc. Так, ну, значит, речь пойдет о клинике неврозов. C'est donc le titre de ce 5e atelier Lacan ici en Russie. Это, собственно, заглавие, тема нашего сегодняшнего ателье. Il y a le sous-titre qui, je pense, est très important. Есть еще и как бы субтитр, да, который очень подзаголовок, который, по-моему, очень важен. C'est symptômes et refoulement. Это симптом и вытеснение. Alors, je pense qu'il est important ce sous-titre. Я думаю, вот почему он важен. Parce que si on se situe dans une clinique différentielle, потому что если мы находимся в рамках клиники дифференциации, donc névrose, psychose, да, поскольку мы должны различать клиники, где должны отличать невроз от психоза, on peut prendre une autre perspective que cette clinique différentielle. Соответственно, мы должны работать в разных перспективах. Mais aujourd'hui et tout au long de ce week-end, j'ai compris que le choix c'était vraiment de se pencher sur la clinique de la névrose. Но я так понял, что сегодня мы именно наша задача сосредоточиться на клинике неврозов. Alors, je dis que le sous-titre est important parce que je pense que les trois termes névrose, symptômes et refoulement. Дело в том, что, по-моему, вот эти термины невроз, симптомы и стеснение sont noués. Они на самом деле очень связаны. On pourrait même presque dire qu'ils se conditionnent l'un l'autre. Потому что они обуславливают одно другое. Они взаимообусловлены. On pourrait dire, enfin, je pose que. То есть мой тезис состоит в чем? Il y a névrose. Вот существует невроз. On parle de névrose. Мы говорим о неврозе. Pour autant que le symptôme ou les symptômes. Лишь поскольку симптомы или симптомы, qui sont présents, которые налицо в этом случае, relèvent du refoulement.
возникают из вытеснения, являются следствием вытеснения. Le symptôme, s'il se situe sur fond de refoulement, если симптом возникает из вытеснения, если фоном для него является вытеснение, c'est ça la clinique de la névrose. То мы находимся в рамках клиники неврозов. Et on peut en tirer la conclusion opposée. А отсюда следует и противоположный вывод. Si ça ne se présente pas comme ça, если дело обстоит не так, да? Alors il faut faire l'hypothèse qu'on est dans autre chose que la névrose. Значит, перед нами не невроз, а что-то другое. Je propose, en tout cas c'est l'expérience que j'ai dans ma pratique. Вот, я предлагаю, собственно, вот тезис, который основан на моей собственной опыте и практике. Qu'aujourd'hui, dans l'époque contemporaine, вот сегодня, в нашу современную эпоху, que la névrose, c'est quelque chose de tout à fait spécifique. В нашу эпоху невроз приобрел совершенно специфические, особые черты. De très précis. И я имею в виду нечто очень определенное. C'est d'ailleurs, je pense, je n'ai pas été revoir, mais ce que Jacques-Alain Miller dit dans son texte que vous connaissez sûrement, Effet retour sur la psychose ordinaire. Я хочу сослаться на то, что Жак-Алан Миллер говорит в своих текстах о ординарном психозе. Il dit quelque chose comme avant on avait comme modèle la névrose. Он говорит там что-то в этом роде. Он говорит, что раньше в качестве модели выступал невроз. Et la psychose par rapport à ça, c'était quelque chose de bien précis. А по отношению к этим неврозам психоз был чем-то таким совершенно особенным. À côté de quoi on ne pouvait pas passer. Вот. Par rapport à quoi on ne pouvait pas se tromper. Чем-то таким, что, собственно, заявляло о себе безошибочно. On peut en discuter. Je trouve que actuellement, c'est vraiment rencontrer une névrose. C'est là qu'on ne peut pas se tromper, je trouve. Сейчас такое ощущение, что ситуация изменилась. Наоборот, невроз стал чем-то таким, что как бы очевидно, насчет ошибиться тут нельзя. C'est très spécifique. Нечто чем-то совершенно специфичным. Et donc, ce que j'ai voulu faire aujourd'hui, c'est non pas revenir à des bases, parce que ce n'est pas les bons termes, mais plutôt essayer de cerner quelques fondements simples. Поэтому я не буду сегодня возвращаться к каким-то старым спорам на эту тему, а просто хочу поговорить о вещах очень простых и фундаментальных, да, базовых. De ce que Freud essaye d'approcher avec Lacan, de ce que Lacan essaye d'approcher avec Freud, de ce que c'est une névrose. Пытаюсь вместе с Лаканом, да, и понять, что такое невроз. Приблизиться к пониманию того, что такое невроз. On peut dire que, quand je dis que c'est spécifique, c'est d'autant plus spécifique la névrose que, enfin identifiable, qu'on peut dire presque que Freud en invente le concept. Дело в том, что это, я почему говорю, что это что-то совершенно специфичное. Можно сказать, что Фрейд, у него был, он как бы придумал это, да, он изобрел само это понятие. Bon, je pense, je n'ai pas été vérifié non plus, je ne suis pas un grand historien, mais que... Я не так уж сведущ, собственно, в истории психоанализа, в деталях ее. Que le terme de névrose existait dans la Я знаю, что, наверное, термин сам невроз существовал и до Фрейда в психоанализе. Mais Freud, il en fait quelque chose de très spécifique à la psychanalyse. Но именно Фрейд сказал о нем нечто, определил его точным, совершенно специфичным образом. Et d'ailleurs, il lui donne un nom. Il appelle ça une névrose de transfert. И назвал это неврозом переноса.
Ça rejoint ce que Daniel disait tout à l'heure, que nous, psychanalystes, nous nous occupons d'une clinique sous transfert. Вот только что Даниил сказал, что мы, психоаналитики, занимаемся именно этим. Мы занимаемся клиникой, которая происходит в рамках трансфера. В рамках переноса. Il en va de même pour le symptôme. То, что касается и симптома. Qu'est-ce qu'au fond que c'est le symptôme pour Freud? Что такое для Фрейда симптом? Ou encore, qu'est-ce que c'est un symptôme analytique? Что такое, собственно, аналитический симптом? C'est-à-dire le symptôme sur lequel est susceptible de porter l'opération analytique. Это тот симптом, от которого может совершаться, осуществляться аналитическая операция, которая... Qu'est-ce que c'est le symptôme en tant que la parole n'est pas sans pouvoir produire des effets dessus? Симптом, который, где речь, в котором речь, над которым властна речь, в котором он может произвести определенные изменения. Freud, il a là-dessus des considérations très précises, très simples. Фрейд говорит нечто очень простое в отношении об этом. Sur ce que lui, il appelle un symptôme névrotique. Он определяет то, что называют невротическим симптомом. L'argument de l'atelier, je pense que c'est Daniel qui l'a écrit. Вот тема нашего ателье сформулирована была, я думаю, Даниэлем. Précise déjà que ce n'est pas le symptôme au sens médical. Уже говорит о том, что речь идет не о симптоме в медицинском смысле. Il faut se garder vraiment de considérer le symptôme médical comme une production de l'inconscient. Не нужно думать, что медицинский симптом, надо быть осторожным. Медицинский симптом – это не продукт бессознательного. En même temps, Freud était médecin, c'était donc sa première aperception du symptôme. В принципе, сам Фрейд был доктором, врачом, поэтому, собственно, сначала этот симптом первоначально имел для него медицинский смысл. Mais justement, il invente la psychanalyse. Вот, но впоследствии, затем он, собственно, приходит, он изобретает психоанализ. Enfin, il est poussé presque à son corps défendant à inventer la psychanalyse. Существенно, он изобретает его. À partir de symptômes dont la médecine ne répond pas. И когда он изобретает его, то в основе этого изобретения лежит уже совершенно другое понимание симптома. Симптомы, за которые, собственно, медицина уже не несет ответственности. À savoir les symptômes physiques des hystériques. Речь идет о физических симптомах истерика. Dont je ferai la matrice aujourd'hui. Который сегодня станет своего рода матрицей для нас, да, такой для... Le symptôme névrotique hystérique. И вот этот невротический истерический симптом ne répond pas du registre du symptôme médical. Он не принадлежит к регистру, да, к классу вот этих медицинских симптомов. Tout simplement parce qu'il ne relève pas du corps de la biologie et de la physiologie. Хотя бы уже потому, что он не является симптомом биологического или физиологического тела человека. Mais qu'il touche du corps en tant qu'il est parlé. А касается, собственно, и имеет последствия в этом теле лишь постольку, поскольку заявляет о себе в речи. Vous savez que, par exemple, Freud avait affaire à des paralysies qui ne répondaient pas à des circuits physiologiques, mais plutôt à des parties du corps en tant qu'elles sont reprises dans le discours. Ведь у Фрейда, например, идет речь о случаях паралича, да, которые не имеют своей физиологической или основы, а возникает там, где тело становится инструментом речи. Alors, je pense que c'est dans l'introduction à la psychanalyse ou dans le volume La naissance de la psychanalyse, Freud donne 3 dimensions
aux symptômes analytiques. И в введении психоанализа он дает Фрейд предлагает 3 измерения, указывает на 3 измерения вот этого аналитического симптома. C'est quelque chose qui apparaît au patient. Во-первых, это то, что каким-то образом замечает сам, видно в пациенте. Comme incompréhensible. А то есть, что сам пациент воспринимает как непонятное. C'est-à-dire, ce qui fait symptôme pour nous, c'est, pour chaque sujet, c'est quelque chose dont on ne comprend pas la relation entre la cause et l'effet. Для нас самих, скажем, если мы видим себе какой-то симптом, это то, что, что мы не можем объяснить, то есть в чем не видим никаких причинных связей. La deuxième caractéristique qu'il donne, c'est que c'est un symptôme qui est impossible à réduire ou à faire disparaître en se ramenant à la raison. Вот. Второе свойство симптомов состоит в том, что от него нельзя избавиться, пытаясь его каким-то образом объяснить или как-то, то есть разумным таким способом. On a beau se raisonner. Как бы мы на этот счет не пытались себя в чем-то убедить или так далее, он возникает снова и снова. Et la troisième dimension qu'il pointe, c'est qu'il est incongruent. И третье его свойство состоит в том, что он вообще говоря ни с чем не сообразен. То есть, voilà, il essaye d'isoler ça très précisément. Et par exemple, например, ce qu'il appelle un symptôme névrotique simple, то, что он называет простым невротическим симптомом, dont il considère qu'il n'est pas du registre de la psychanalyse. Который он считает, что он, собственно, к регистру психоанализа не относится. Sont par exemple des symptômes qui ont l'inverse de ces 3 dimensions, c'est-à-dire qui sont compréhensibles, réductibles et congruents. Соответственно, все те симптомы, которые не относятся к области психоанализа, у них этих 3 свойств, собственно, не будет. Они будут понятны, да, они будут аспектами, и от них можно избавиться. Et il donne un exemple, par exemple. И он приводит, скажем, пример. Quelqu'un qui a peur. Например, кто-то испытывает страх. De rouler en voiture. Кто-то боится водить машину. Après avoir eu un accident de voiture. После того, как у него был, значит, попал в аварию. Ça, il dit, c'est un symptôme névrotique. Это не невротический симптом. Это considère que les symptômes névrotiques, c'est autre chose. Вот, у него невротический симптом, это что-то другое. Lacan, lui, donne 2 définitions, au moins, apparemment antinomiques du symptôme. Что касается Лакана, то он дает 2 определения симптома, и на первый взгляд они друг другу противоречат. Vous savez que ça ne gênait pas du tout Lacan. Я за него не отвечаю, я не Лакан. C'est pour ça qu'il n'y a pas un glossaire lacanien. Я не слова. Alors il donne 2 définitions antinomiques du symptôme qui s'opposent donc. Да, так что у него 2 антиномичных определения симптома, они противоположны друг другу. Mais qui ne s'invalident pas nécessairement. Но которые на самом деле друг друга не обесценивают. Plutôt le prendre que ces 2 définitions qu'il donne, qui tout en étant opposées, sont vraies toutes les 2. Скорее можно сказать, что они, уж поскольку он сформулировал, они оба верны в каком-то смысле. Dans le séminaire 5, вот в семинаре 5, il pose que le symptôme analytique, вот, он утверждает, что симптом, в смысле аналитического симптома, конечно, c'est tout ce qui est analysable. Это то, что можно анализировать, то, что поддается анализу. Bon, vous savez que le séminaire 5, c'est vraiment un des séminaires où il est à l'acmé de sa théorie du signifiant. В сущности, семинар 5 – это то примерно время, когда достигает своего рода вершины его теория означающего.
faut donc entendre que quand il dit que le symptôme, c'est tout ce qui est analysable, И поэтому, когда он говорит в этом семинаре, что симптом – это все то, что поддается анализу, c'est au fond tout ce qui se situe dans le registre du sens et de la signification et qu'on peut interpréter. соответственно, что он имеет в виду? Он имеет в виду, что это все, что лежит в области значения, в области, что имеет смысл, и, соответственно, все то, что можно, что поддается интерпретации. C'est au fond ce qui est passé dans la Vulgate. Да, то, что, собственно, и произошло вот Dans le discours courant. Да, в обычной речи, то, что le symptôme a un sens. У симптома есть смысл. Refoulé. Вытесненный смысл. Insu. Как бы неизвестный, непознанный. Ça place le symptôme au rang des autres formations de l'inconscient. И это так понятый симптом оказывается одним из других образований бессознательного. Comme le lapsus, le rêve, tout ça. Наряду со сновидениями, с ляпсусами. C'est une approche du symptôme qui a la même structure que ces formations de l'inconscient. И в случае подход к симптому в данном случае ничем не отличается от подхода к другим образованиям бессознательного. Et au fond, Jacques-Alain Miller insiste pour dire que c'est au fond le grand geste lacanien. Собственно, Жак-Алан Миллер говорит, что это своего рода такой большой лакановский жест. Le symptôme, c'est un avènement de signification. Симптом – это событие значения. Авенмент. Avènement. Это приход, явление значения. Проявление, явление, манифестация значения. Et la vignette d'Alexandre Bronikov. И виньетка, предложенная Александром Бронниковым, en est un exemple. Является тому примером. Et puisque c'est un avènement de signification, à ce titre, il est le symptôme éminemment interprétable. А поскольку это явление значения, это именно поэтому симптом, по сути своей, поддается интерпретации. Lacan fait d'ailleurs une équivalence entre un symptôme et une métaphore. И Лакан даже проводит параллель и говорит об эквивалентности симптома и метафоры. Et puis en 1977, а затем уже в 1977 году il dit que le symptôme est réel. Он выдвигает другую точку зрения. Если первая была, в общем, как вы видели, довольно распространенная, это, в общем-то, ходячая такая точка зрения, то здесь он говорит по-другому. Он говорит, что симптом – это реально. Donc ça, dans notre jargon lacanien, ça veut dire pas interprétable. А что это значит? На лакановском методике означает наоборот. Это то, что не поддается интерпретации. Là où c'est interprétable, parce que se situe dans le registre de signification, ça veut dire quelque chose. Там это было что-то поддающееся интерпретации, потому что находилось в регистре значения, то есть что-то имело в виду. C'est dans le registre signifiant. В регистре означающего. Dire que le symptôme est réel, le sort de ce registre-là. Да, но если мы говорим наоборот, что симптом это реальное, то мы наоборот из этого регистра его извлекаем. Pour le placer plutôt dans un registre pulsionnel. Да, и скорее помещаем его в другой регистр, связанный с влечением. Qui ne s'interprète pas. Влечениями, которые наоборот интерпретации не поддаются. Et donc, ça fait du symptôme quelque chose de différent des autres formations de l'inconscient. И в результате симптом оказывается наоборот на другие формации, на другие образования бессознательного не похож. Bon, c'est entre ces deux pôles qu'on va devoir naviguer. И вот именно между этими двумя полюсами нам и предстоит прокладывать курс. Et d'ailleurs, si vous avez été bien attentif à ce que Daniel a déployé, Вот, если внимательно слушали то, о чем говорил Даниэль, il insistait fortement sur les deux versants. Помните, что он настаивал, причем так настойчиво, на двух сторонах симптома.
dans le symptôme de son analysant. На двух сторонах симптома своего пациента. Et au fond, la deuxième version du symptôme lacanien est très proche de ce que Freud donne vraiment comme définition de ce que c'est un symptôme névrotique. И надо сказать, что именно второй подход Лакана, он очень близок к тому определению, которое дает невротическому симптому Фрейд. À ce niveau-là, si vous voulez, Lacan fait un retour à Freud tardif. И в этом смысле Лакан и здесь совершает такое уже запоздалое, скажем, возвращение к Фрейду. Donc le fameux symptôme névrotique analytique pour Freud. Так вот этот вот аналитический, да, симптом невротический для Фрейда, c'est, dit-il, une satisfaction substitutive. В сущности представляет собой заместительное удовлетворение. Ça veut dire quoi? А что это значит? Ça veut dire que par le symptôme se satisfait une pulsion qui ne peut pas se satisfaire par une voie directe. А это что значит? Это значит, что некое влечение, которое не может быть удовлетворено прямым и непосредственным образом, находит в себе удовлетворение посредством симптома. On peut donc poser qu'un symptôme, le symptôme qui intéresse la psychanalyse, Так что можно сказать, что симптом, который, собственно, интересует психоаналитика, qu'un symptôme devient analytique, что симптом становится аналитическим, et c'est parfois une opération qu'il s'agit de faire dans les premiers temps de la cure. А это как раз то, что на первых этапах анализа и надлежит зачастую сделать его аналитическим. C'est quelque chose qui apparaît au sujet comme étant plus fort que lui. Это то, что субъекту, да, является, ему кажется чем-то, что сильнее его, dont il ne peut pas s'empêcher, чем-то таким, что от чего он не может отказаться, да, что он невольно делает, qui comporte une jouissance dont on se plaint, что несет в себе своего рода вот это наслаждение, жуйсанса, на которые, собственно, пациент и жалуется. Qui se présente à soi, c'est vraiment la caractéristique du symptôme, comme sous les espèces du déplaisir. Которая для субъектом самим переживается как некое, наоборот, страдание. Comme sujet, on n'en veut pas. Как то, чего субъект, собственно говоря, не хочет. Et cette plainte est adressée à un analyste. И жалоба эта адресована аналитику. Parce que l'analysant y suppose, потому что пациент предполагает, enfin, il suppose à l'analyste et au symptôme un savoir. Потому что он предполагает, что и аналитика, и что аналитик обладает каким-то знанием, и что знание это заложено, с другой стороны, в симптоме. Suppose un sens. Он предполагает, что за этим симптомом в нем кроется смысл. Un symptôme devient analytique quand l'analysant suppose que ça veut dire quelque chose. Симптом становится аналитическим, когда пациент начинает предполагать и подозревать, что в нем кроется какой-то смысл. Que ça veut dire quelque chose d'autre que ce que ça dit. Смысл, который не совпадает с его вот видимым проявлением. Donc c'est ça un symptôme analytique, rien d'autre. Вот это и есть аналитический симптом, по сути дела. Что иное. La psychanalyse ne travaille pas sur les autres symptômes. С другими симптомами психоанализ просто не имеет дела, работает. Le psychanalyste ne sait pas très bien quoi faire avec le symptôme qui est épinglé par l'autre. Он не знает, собственно, что делать с симптомами. Quel symptôme qui est épinglé par l'autre, désigné par un autre.
Если кто-то указывает на какой-то симптом, собственно, психоаналитик не имеет с такими симптомами дела, которые могут другие объяснить. C'était très présent dans la clinique des enfants. Ну, например, в клинике детской это хорошо видно. Souvent, les enfants sont adressés à un psychanalyste pour un symptôme, au sens que ça dérange l'autre, un symptôme social. Потому что часто обращаются к психоаналитику с каким-то симптомом, просто потому что он кого-то другого, социальными симптомами социального характера, которые мешают жить. Как бы. Des parents, de l'école, enfin. Обращаются родители, скажем, с такими вопросами. Et quand on a la chance de pouvoir échanger, parler avec un enfant, très souvent, lui, se plaint de tout à fait autre chose. И очень, в таких случаях, когда мы получаем шанс, получаем возможность поговорить с самим ребенком, то говорит он зачастую нечто совсем другое. Et c'est à partir de là que nous pouvons travailler. И вот именно исходя из этого уже можем мы работать, а не исходя из тех жалоб, которые приходят к нам, скажем, родители. Да? Donc le symptôme, c'est celui dont le sujet se plaint. То есть симптом это непременно то, на что сам субъект должен жаловаться. Dont il parle et dont il adresse une demande de savoir à l'autre. О чем он сам говорит и в отношении чего он от другого требует ответа, обращается к нему. De moi, il ne devient analytique qu'à ce moment-là. И только в этот момент симптом приобретает вот это аналитическое измерение. À partir de là, on peut définir la névrose. И, исходя из этого, мы уже можем дать определение и неврозу. La névrose, c'est une question. Невроз – это вопрос. Et la névrose, c'est une division. А во-вторых, это дивизион, разделение. C'est une question et une division qui prend des formes diverses, mais И то, и другое могут принять и принимать очень, очень разные формы. Mais qui est toujours entre relative, je dirais, à un écart. Но всегда налится какое-то относительность и дистанция. Écart. Distanция. Je ne suis pas sûr, mais ça sonne bien. Ça me semble juste. Entre, par exemple, entre ce qu'on désire et comment on jouit. Предположим, между тем, чего мы желаем, и тем, от чего получаем наслаждение. Ou entre ce que je désire et ce que je veux vraiment. И, предположим, тем, чего я желаю, и тем, чего я хочу. Дистанция между этим, да? C'est une division quand il y a quelque chose qui ne colle pas. Под разделением я подразумеваю что? Когда вещи не совпадают, не сходятся. Un écart entre ce qui est et ce qui devrait. Например, возникает та же самая дистанция между тем, что есть, и тем, что должно было бы быть. Да? Et donc, c'est une question et une division entre ces registres. C'est ça la névrose. Возникают таким образом, отделяются друг от друга эти два регистра, и в этом состоит невроз. Вот здесь. Bon, je disais que j'essayais de revenir au fondement, mais j'ai eu l'impression en travaillant que ce sont vraiment des fondements essentiels qui nous aideront à lire les cas que nous entendrons pendant ces 2 jours. Да, мне кажется, что именно это поможет нам правильно понять те случаи, которые мы сегодня услышим, это мысли. Pour voir comment il se situe dans ce que je viens de développer, par rapport à ce que je viens de développer. И мы посмотрим, как она будет располагаться, то, что вот будет говориться по отношению к тезису, который я сейчас высказал. В этих координатах, которые я сейчас предложил. Le symptôme, c'est un grand classique psychanalytique. Dans cette division névrotique, est un compromis. И симптом является в этом
в этой ситуации, где возникает дистанция и раскол, он становится компромиссом. Une formation de compromis. В сущности, это образование такого некого создания компромисса. Une façon, c'est très freudien, que permettent que se disent Фасон, способ, который позволяет сказаться, qui permettent que s'exprime позволяет найти выражение quelque chose sans que ce soit dit, sans que ce soit dit clairement. В котором находит что-то выражение, однако при этом не заявляя себе ясно. C'est aussi un compromis au sens que ça fait cohabiter deux choses incompatibles sans que cela ne se reconnaisse. Это и компромисс еще в другом смысле, в том, что в нем как бы сосуществуют две несовместимые вещи, одновременно две несовместимые вещи, не узнавая друг друга, да, не. Dans le symptôme, quelque chose se dit. В симптоме всегда что-то говорится. Quelque chose trouve à se dire dans et à travers le symptôme. Quelque chose trouve à se dire. Чему-то удается сказаться в этом симптоме. À se dire ou à se manifester. Или заявить о себе. Dans et à travers le symptôme. В симптоме и посредством симптома. Trouve à se dire par ce biais-là quelque chose qui ne peut se dire ou qu'on ne veut pas dire, ou dans lequel on ne peut pas se reconnaître. Говорится что-то такое, о чем мы не хотим знать, и что иным способом сказаться никак не может. Et donc la grande thèse freudienne, c'est que ça trouve dès lors à se dire de façon masquée. И таким образом, собственно, Фрейд говорит, что оказываются высказанными вещи, но высказанными таким скрытым, да, способом. De façon cryptée. Зашифрованным и скрытым способом. Déguisée. Ce sont tous des termes dont Lacan affuble le symptôme, le masque du symptôme. И этими терминами как раз пользуется Лакан, говоря, скажем, о маске симптомов и так далее. Alors, de quoi s'agit-il c'est quoi ce qui ne peut se dire et qui pourtant se répète à travers le symptôme? А что оно представляет собой? Это нечто, что говорит о себе, которое не может высказаться и в симптоме снова и вновь повторяется. C'est une jouissance mauvaise, vécue comme mauvaise. Это наслаждение, которое переживается субъектом как дурное, как нечто дурное. Pas adapté. Не адаптированное, не приспособленное. Aux yeux du sujet lui-même. Причем в глазах самого субъекта. Soit que ça surgit comme en trop, comme trop peu, comme pas la bonne, comme pas au bon endroit. Enfin. Оно может переживаться по-разному, как нечто, чего нужно больше, нужно бы меньше, да, как-то так или иначе, но что ему не нравится самому и так далее. Et donc, quel que soit le versant, l'un des deux versants où on le prend, c'est-à-dire sur le versant signifiant ou sur le versant pulsionnel, с какой бы стороны к него не подойти, будь то это сторона означающего или сторона, связанная с влечением, как к означающему или как к влечению. La grande structure du symptôme, c'est très freudien, c'est la substitution. Структура симптома, тем не менее, получится одна. Это замещение. C'est-à-dire que A veut dire B, en fait. В сущности, в симптоме всегда говорится А, но имеется в виду Б. Ou bien c'est pour ça que Lacan utilise le terme de masque, c'est-à-dire que quelque chose vient à la place d'autre chose pour le cacher. Ага, что-то вместо одного возникает что-то другое на его месте, чтобы его, это первое, как-то скрыть или спрятать. Ну. Tout ça, ce sont tous des termes cachés, masqués, réprimés, refoulés. Отсюда вся эта серия терминов, да, спрятанный, замаскированный, вытесненный и так далее, который этот симптом описывается. En manque et en attente de signification. Как бы, имея дело с симптомом, мы всегда чувствуем, что не хватает какого-то значения, и мы его ищем.
ça veut dire quelque chose, mais quoi, ça reste en Мы suspens. чувствуем, что тут за этим что-то кроется какой-то смысл, но что именно, какой именно, непонятно. Une autre caractéristique que Lacan attribue au symptôme encore, Еще одна характеристика, которую Лакан приписывает симптому, et qui est vraiment dans le même registre, hein, c'est que le symptôme est un mensonge. состоит в том, что он называет симптом ложью, обманом. Да, обманом. Nous pourrions dire que le symptôme, dans le registre du sens qui lui est supposé, ment par rapport à sa dimension réelle. Можно сказать, что, например, в регистре смысла симптом лжет нам, да, лжет нам в отношении того, что он в реальности себя собой представляет, в реальном собой представляет. Mais que c'est en même temps la seule façon d'approcher. И в то же время это единственный способ к нему подойти, такой симптом. Vous voyez alors que si on prend le symptôme comme quelque chose qui ment, qu'on glisse un petit peu aussi, c'est un mouvement qu'on trouve chez Lacan aussi, du concept de refoulement à celui de défense. С другой стороны, Лакан немножечко сдвигается, говоря о симптоме, от понятия вытеснения к понятию защиты. Bon, ce sont des petits éléments que je rappelais parce que là aussi, ce sont des éléments qui sont constitutifs du symptôme en tant que refoulement. Это очень существенный элемент для симптома, как вытеснение, поэтому я о них говорю. Donc s'il n'y a pas cela, s'il n'y a pas cela, si par exemple le sens des symptômes est à ciel ouvert, Если это не так, если, предположим, смысл симптома как бы абсолютно ясен, pour faire référence au séminaire 3, ou pour faire référence au film de demain, c'est le même, c'est tout à fait... C'est le titre du film. Если я просто имею в виду заглавие нашего фильма «Асиль Луве», что означает, собственно, перед глазами, то, что лежит donc si c'est pas masqué, crypté... Если это не замаскировано, не зашифровано... ça interroge aussi le mode de rapport névrotique de la chose. В этом тоже, конечно, есть какой-то... Le statut névrotique de la chose. Ça interroge le statut, ça remet en cause le statut névrotique. То, собственно, невроз как таковой оказывается под вопросом. Сомнительно. On voit bien, c'est chez le sujet de Alexandre, comment toute la signification se tisse et ne se donne pas immédiatement. Tout un réseau de signifiants. Мы видим, скажем, как у Александра целая возникает такая сеть каких-то означающих, которые, смысл которых не ясен. Bon, voilà, c'était un peu fondement, mais pur. Alors, toutes ces, enfin, il me semble que c'est le choix que j'ai fait pour aujourd'hui. Que toutes ces dimensions du symptôme dans le registre donc du refoulement. Donc, все эти измерения симптома, да? Le symptôme en tant qu'il relève du refoulement. Поскольку они лежат в регистре вытеснения, так? Et qu'il est donc névrotique. Вот. On peut trouver un cas princeps dans un cas bien connu de Freud qui est le cas Emma. Они находят вот все эти характеристики симптома, они находят такое очень ясное выражение в случае, описанном в Фрейде, в случае Эммы. Qui est brièvement développé aux pages 359 à 369 du volume en français La naissance de la psychanalyse. Который вот в этом томе французском находится 359-369. В издании это «Рождение психоанализа». Рождение психоанализа Фрейда. C'est la collection classique d'édition en français des œuvres de Freud. Просто классическая, значит,
издание случая Фрейда французский. Et qui se trouve dans un article qui s'appelle L'Entwurf, И это находится в очерке научной психологии, в маленькой работе, которая называется Entwurf по-немецки, значит, очерки, наброски, да? Il développe là vraiment, психологии. à partir d'un symptôme que vous connaissez, le paradigme vraiment de ce que c'est le symptôme névrotique. И в этой работе он вот вырабатывает такую своего рода парадигму невротического симптома. Et Freud en fait une analyse simple et structurale avec une grande clarté et une grande exhaustivité. Вообще говоря, Фрейд пишет очень ясно, его концепция отличается такой ясностью, он конструирует. De ce que c'est un symptôme névrotique. Il développe une analyse simple et structurale de ce que c'est un symptôme névrotique. Очень он вырабатывает, создает, показывает структуру невротического симптома. Et vous verrez, on a jusqu'à midi et demi. Oui. Vous verrez que, évidemment, c'est toujours facile de lire après coup, mais que est déjà présent et la dimension de refoulement du symptôme, mais aussi sa dimension de défense. Конечно, так задним числом легко вчитывать разные вещи, но тем не менее, в этой ранней работе Фрейда уже обе стороны симптома присутствуют. И симптом как вытеснение, и симптом как защита. Alors vous connaissez sûrement plusieurs d'entre vous, il s'agit d'une jeune fille qui souffre d'un symptôme phobique. Вы помните, что многие помнят, что речь идет в этом случае о девушке, которая страдает фобическим симптомом. Qui prend une forme presque bénigne, particulière. Который принимает совершенно определенную форму. C'est un petit symptôme, bien que ce soit quand même très invalidant. Это небольшой симптом, однако он причиняет ей такие серьезные неудобства. Elle est hantée, elle a peur. Она боится, она мучится, значит, преследует страх. De rentrer seule. Она боится возвращаться одна. Dans un magasin. В магазин. Ходить. Et donc, Freud dit, on a là vraiment l'exemple type de ce que c'est un symptôme névrotique. И он говорит об этом страхе, она боится войти в магазин, как вот он типичном невротическом симптоме, фобическом Il y симптоме. a là un surgissement, comme il s'exprime. Он, как говорит Фрейд, возникает при этом de représentation de peur, какие-то представления, да, связанные со страхом, de représentation intense, comme il dit. интенсивно, то есть возникает чувство интенсивного страха, переживание страха, qui produisent une compulsion. Elle ne peut pas rentrer dans le magasin. и Seule. да, потом она не может сопротивляться, она не может одна войти в магазин. Alors là encore, Freud est très clair. Qu'est-ce que ça veut dire? Вот. И что это значит? Là aussi, c'est important, je pense. Enfin, ça m'a servi pour lire les cas que nous aurons à commenter tout au long de ces 2 jours. Я думаю, что это, вот, то, что я сейчас скажу, поможет нам прочтению одного из случаев, который будет представлен сегодня или завтра. Il dit ça simplement. Il dit ce sont des idées qui émergent dans la conscience sans que les événements, disons, de la réalité ne les justifient. Он говорит, что в бессознательном появляются идеи, которые ничто в реальном мире не дает, для которых ничто в реальном мире не дает повода. Et chez la jeune Emma, c'est l'idée qui surgit chez elle que si elle rentrait dans un magasin, В случае Эммы это принимает совершенно определенную форму. Она думает, что если она войдет в этот магазин, on va se moquer d'elle à cause de ses vêtements. Над ней будут смеяться, над ее одеждой будут смеяться. Alors que c'est vraiment complètement incongru. Тоже в этом мире это реальности никак не соответствует. C'est une jeune dame, coquette. Это довольно такая молодая девушка. Et c'est une idée incongrue, plus forte qu'elle, elle ne peut pas se raisonner, pour reprendre là tous les termes de Freud. Et cette peur, cette idée s'accompagne de manifestations corporelles intenses. Причем этот страх, который она испытывает, когда у нее появляется эта мысль, он сопровождается сильными какими-то чисто
телесными такими симптомами. Ça l'angoisse, elle est inhibée, ça la fait transpirer, elle est pétrifiée. Да, она застывает, она не может двигаться, она ее прошибает пот и так далее, и так далее. Et ce qui fait que quand elle doit quand même y rentrer, elle a d'emblée l'envie de partir, de prendre ses jambes à son cou. И она, когда ходит, испытывает непреодолимое желание выйти. Et on retrouve la caractéristique que j'ai développée, que ça lui apparaît complètement incompréhensible, incohérent. Да, и возникает та самая характеристика, которую я сейчас упоминал, она не может этого понять сама. Elle se rend compte elle-même, dit Freud, de l'incohérence et de la bizarrerie de cette chose. Она чувствует, что это что-то такое странное, ненормальное. C'est donc un phénomène purement subjectif. Другими словами, это какой-то совершенно чисто субъективный феномен. Et ça fait apparaître ses propres idées à elle-même comme des idées bizarres. Она сама определяет это как странное. Вот эти переживания. Par deux souvenirs qui lui reviennent. Вот, у нее возникают в анализе два воспоминания. Et vous allez voir que dans les cas de ces 2 jours, il y a beaucoup comme ça de souvenirs. On pourra interroger le statut. Вы увидите, что мы в воспоминаниях как раз мотив воспоминаний будет возникать в случаях наших довольно часто. Freud retisse les liens, au fond, qui ont concouru à rendre ce symptôme illisible, incompréhensible. Он находит какие-то черты, которые действительно способствуют тому, что этот симптом не читается. Vraiment dans une logique combinatoire lacanienne, quasi structuraliste. В сущности, он применяет здесь ту логику, которая впоследствии будет применять Лакан. Это чисто структуралистская логика. Ça m'a frappé, vous pouvez aller relire à la page 360 de cette édition. Как раз был удивлен, когда перечитывал эти страницы Фрейда. Freud parle comme ça, il dit avant l'analyse, il y a une représentation excessive, comme il dit, qu'il nomme A. Он обнаруживает некий... une représentation, le fait de rentrer dans le magasin. Вот это вот, анализ это представление, да, идея, которая возникает, когда он входит в магазин. Provoque un affect, comme il dit, pardon, Он провоцирует аффект. Le sujet ignore pourquoi A. Субъект не знает, почему это. L'a fait pleurer. Почему у нее появляются слезы, да, почему она. Elle considère cela comme absurde sans pouvoir s'en empêcher. И она сама считает это абсурдным, но не может ничего поделать. Et après l'analyse, il dit on a découvert l'existence d'une autre idée, qu'il nomme B. Но после эту идею он назвал идеей А, да? Но анализ позволяет ему обнаружить другую идею, которую он называет идеей Б, да? Qui, à juste titre, elle provoque les larmes. Которая, собственно, и провоцирует вот это вот эти слезы. Mais cette représentation s'est détachée de l'affect des larmes. Но вот, собственно, аффект, это представление со слезами, оно никак не связано. Pour se nouer à une autre représentation qui apparaît sans lien. Оно связано с другим представлением, которое представляется ни с чем. Donc il dit A, c'est donc substitué à B. То, другими словами, А заменяет собой, вместо Б возникает А. Да? En est devenu le voile, le masque, le А symbole. становится маской или символом для Б. Et donc l'affect continue à s'exprimer, mais de façon déguisée. Другими словами, аффект так или иначе заявляет о себе, но скрытым образом. Да? Il est rendu méconnaissable au sujet lui-même. A ne signifie rien si on ne le relie pas à B. Другими словами, для субъекта А ничего не значит, да? Если его не удается связать с его истинной причиной Б. Et donc A, une fois décrypté, relié, veut en fait dire B. Другими словами, когда мы расшифруем А, то смыслом его окажется Б. Ou si vous voulez, en termes lacaniens, l'événement 1 ne prend son sens après coup que par l'événement 2. Другими словами, событие А приобретает смысл, да, в лакановских терминах лишь задним числом, да, когда оно связывается с Б. L'événement 2 fait retour sur le premier événement et lui donne sa signification. Другими словами, вот это вот событие А, оно отсылает нас к предыдущему событию, дает ему смысл. Alors, le premier souvenir qu'elle évoque,
первое воспоминание, собственно, которое она упоминает, est associé à quand elle a 13 ans. Вот, оно относится к возрасту, когда ей было 13 лет. Elle avait pénétré dans un magasin. Она входит, тогда вот вспоминает, как в 13 лет она входит в магазин. Pour y acheter quelque chose. Там что-то хочет купить. Et elle a aperçu deux vendeurs. И замечает перед собой. Qui riaient. Hein? Deux vendeurs qui riaient. Deux vendeurs qui rient, c'est pas écrit. Il est écrit c'est ce qu'elle a fait. Ah, она. Et il rigolait. Les vendeurs. Да. Она входит в магазин, значит, продавцы там смеются. Et donc elle est prise de panique et elle sort précipitamment de la boutique. И она в панике, значит, выбегает оттуда. Donc c'est le premier souvenir, à 13 ans, Это первое воспоминание, то, что возраст 13 лет. qu'elle relie à sa peur avec l'idée qu'ils ont rigolé parce qu'ils s'étaient moqués d'elle. И ей кажется, да, у нее возникает представление, что они смеялись, потому что они смеялись над ней. Et particulièrement de sa toilette, de sa façon dont elle est habillée. Над тем, как она была одета. Alors, par association, l'analyse dit Freud met au jour en lumière un autre souvenir. И потом по ассоциации возникает, значит, другое воспоминание. Qui ressurgit à partir d'un petit élément du premier souvenir. Которое возникает по ассоциации с одним небольшим элементом из первого воспоминания. Un élément tout à fait isolé que Freud pointe dans sa conversation avec Emma. Элемент такой обособленный, который Фрейд в разговоре сам отмечает, на который он обращает внимание. Un peu comme Alexandre a pointé un signifiant aussi là, dans sa vignette. Это вот как в виньетке Александра он тоже отметил одно особое значающее. C'est-à-dire que Freud isole dans la façon dont elle relate le souvenir qu'un des deux hommes dans son souvenir lui plaisait, lui a plu. Она помнит, что один из этих людей в ее воспоминании ей понравился. Dans le souvenir de 13 ans. Когда вот в том первом воспоминании, 13 годам относящийся, один из людей ей понравился. Мужчина ей понравился. Vous suivez? Ça apparaît à Emma comme un phénomène Большой étrange. элемент первого сновидения, то есть воспоминания. Pourquoi cette idée lui vient là à l'esprit alors que plutôt ils se sont moqués d'elle, elle est partie. Et donc, puisque Freud relève ça, И вот Фрейд отмечает этот элемент. Il lui revient à l'idée un deuxième souvenir. И когда он обращает на него внимание, у него возникает второе воспоминание. Qui précède le premier, puisque celui-là il a eu lieu quand elle avait 8 ans. Относящийся к более раннему возрасту. Ей было тогда 8 лет. Elle était là aussi rentrée dans un magasin d'épicier. И тогда она тоже, значит, входит в магазин. Pour y acheter des friandises, et le marchand avait touché ses organes génitaux à travers sa robe. И тогда этот самый продавец, он касается ее гениталий, видимо, через платье. Donc, vous savez qu'après ce premier incident, elle a continué à retourner dans les boutiques. Enfin, la peur ne s'est pas sa phobie ne s'est pas déclenchée là. Понятно, что страх у нее тогда, фобия у нее тогда не возникла, она продолжает ходить в магазин. Au contraire, elle y est même retournée. Au contraire, elle y est même retournée. Dans le magasin. Она не может. Наоборот, она начинает туда ходить. Bon, je ne sais pas, j'avais pris le parti de rentrer dans les détails de ça, mais je continue. Et d'ailleurs, c'est quelque chose qu'elle se reproche. Больше того, но она еще себя в этом упрекает. Après coup, elle est coupable d'être retournée avec l'idée obsédante aussi que c'est comme si elle avait voulu provoquer. Elle se reproche ça. Ей кажется, что она сама это спровоцировала, и она начинает себя в этом обвинять. Elle a mauvaise conscience de ça.
Вот. Si Мне elle на avait этот voulu счет я мучает совесть на этот счет. provoquer un nouvel attouchement. Что она снова спровоцировала прикосновение. Хочет позволить новое прикосновение. Donc on a là le souvenir, le deuxième souvenir qui surgit. Вот второе воспоминание. Et donc Freud, allez le relire si ça vous intéresse, va vraiment faire tous les liens. И вот он подробно прослеживает все ассоциативные связи. Très précis. Очень сложным образом, нарисована такая схема. Mais au fond, l'os, c'est qu'il dit qu'en rapprochant les deux scènes, Но суть в том, что он связывает эти две сцены. L'une éclaire l'autre. Когда мы их связываем, то одна из них проясняет другую. Et il ne nous reste plus, dit-il, qu'à trouver qu'est-ce qui fait le lien entre les deux. И очень важно проследить, что именно, какой элемент их связывает между собой. Et le lien entre les deux, c'est le rire. И этой связью оказывается для Фрейда смех. Pensez à la gifle. Вспомните здесь вот пощечину. Du cas de Daniel. Hein, Emma, par ses associations, au fond, relie, si vous voulez, le rire des deux vendeurs. Она в сущности связывает, ассоциирует смех вот этих вот продавцов. Du souvenir de ses 13 ans au rictus de celui qui l'avait touché à 8 ans. Она связывает смех этих вот продавцов из сновидений, относящихся к 12 годам, с такой улыбкой вот этого продавца, которого он вспоминает в 8-летнем возрасте. Les deux vendeurs rient dans la boutique et ce rire rappelle le souvenir du marchand. И, соответственно, смех вот этих продавцов, он напоминает ей об улыбке вот этого продавца, которого он встретил в 8-летнем возрасте. Voilà, il y a d'autres détails que je vous épargne. Есть и другие детали, о которых я сейчас не стану говорить. Mais enfin, au-delà justement de tous ces détails, de toutes ces associations, Но по ту сторону всех этих деталей, всех этих ассоциаций, il y a un trait qui se dégage. выясняется одна в сущности черта. Donc, il y a, si vous voulez, toutes les associations et on pourrait continuer à les développer, ça nous prendra encore 1 heure. Если я не буду эти ассоциации еще час можно об этом говорить и развивать их. Et probablement, si Freud avait continué à l'interroger, il aurait encore trouvé d'autres Не исключено, что если бы Фрейд дальше ее расспрашивал, он тоже нашел другие какие-то элементы общие. Mais un trait se dégage, ce rire. Но так или иначе определяется вот эта черта, этот смех. On pourrait, dans le langage lacanien, dire que c'est un S1 qui s'est accroché. Примерно на лаканском языке это примерно то, что Лакан называет S1. À un affect. Которое связано с аффектом. À une charge libidinale. Которая возникает такая либидинальная нагрузка. Ce rire en lui-même ne veut rien dire, sauf s'il est relié à toute la chaîne. В сущности, этот смех сам по себе ничего не значит, если его не связать со всеми вот этими. En soi, il ne signifie rien, mais on a là un élément au plus près par son lien libidinal. Он вроде бы ничего не означает, но с другой стороны он связан со всеми этими либидинальными, что он вступает в такие либидинальные связи. Le rire est ce qui est au plus près, dans une dimension d'après-coup, de ce qui a fait effraction pour Emma. Другими словами, это то самое, с чем, что как бы и вторгается в сознание в первую очередь. Et ce qui a fait effraction pour elle, ce qu'elle a rencontré, c'est une volupté sexuelle. И то, что, собственно, вторгается в ее сознание, в том первом воспоминании, это, конечно, вот это сексуальное влечение. Qui lui est apparu là, hors sens. Которое тогда не имело для нее никакого смысла, она не было ей осмысленно. Et donc on peut dire que, on voit bien, c'est déjà difficile de l'expliquer, on s'y perd, mais que toute cette dimension de refoulement, toutes les substitutions, les liens de l'un à l'autre. И все эти вот вытеснения, все эти замены, все эти связи. La première scène qui masque la deuxième. Первая сцена, которая маскирует вторую сцену и так далее. L'un
l'un veut dire quelque chose par l'autre. Enfin, toute cette construction très Вся complexe эта сложная конструкция sert au fond à rendre compte, à donner sens, à enserrer служит в сущности тому, чтобы придать смысл, ce qui a surgi pour elle, чтобы объяснить то, что случилось с ней, что возникло в ее сознании, et qui a fait effraction. что вторглось в ее сознание. Si on veut, pour reprendre les termes que j'ai utilisés, toute cette construction est une défense, un mensonge. Другими словами, можно сказать, что вся эта конструкция является защитой, своего рода ложью, защитой. Un semblant, encore un autre terme lacanien, qui est le seul à même de rendre compte de ce moment dont elle ne peut... Которая предназначена для того, чтобы она могла дать себе отчет в том, вот, dont la sexualité a fait effraction chez elle, о том моменте, когда сексуальность заявила не о себе, вот этот. De la façon dont cela surgit électivement chez le sujet hystérique, c'est-à-dire une scène de séduction, un attentat. То есть, когда оно приняло форму такого соблазнения, да, или покушения на нее. Mais au fond, déjà, Freud insiste de ne pas se tromper que... Но уже Фрейд говорит о том, что наверняка que ce qui fait traumatisme, si on veut. Уже Фрейд говорит то, что наносит травму, собственно, это травматический que le traumatisme opéré par l'homme qui a fait l'attouchement, что травма, которую наносит в данном случае человек, коснувшийся ее, couvre déjà ce qui a fait traumatisme pour Emma elle-même et qui ne lui est non moins scandaleux. В сущности представляет собой тоже своего рода перекрытие для другой травмы. C'est-à-dire une volupté qu'elle a éprouvée. Для того желания сексуального, которое она тогда испытала. D'ailleurs, c'est une petite incise et je terminerai plus ou moins là-dessus, comme ça on a éventuellement le temps de discuter. C'est ce qui fait d'ailleurs, c'est la seule façon de rendre compte du sentiment de culpabilité. С другой стороны, это единственный способ объяснить чувство вины, qu'éprouvent les femmes violées. Которую испытывает, например, женщина, которая подверглась насилию. Évidemment pas comme la psychologie le rabat en disant qu'elles y ont pris plaisir au viol. C'est scandaleux. Психология часто уплощает, говорит, нет, наверное, просто она испытала, человек испытывает наслаждение от изнасилования, при изнасиловании. Vraiment, on entend ça, c'est vraiment une dérive psychologique, ça. Это скорее такая психологический ход, но... Mais que c'est la volupté éprouvée dans la sexualité qu'elle se reproche. Но на самом деле она упрекает себя вот в этом испытанном ею чувстве сексуального наслаждения. Alors, je terminerai juste, j'avais dit que je reviendrai sur les deux... Я вернусь сейчас к двум вот виньеткам, которые вы слышали. d'Alexandre et de Daniel, simplement pour isoler qu'au fond, dans la psychanalyse, il y a un double mouvement. Можно сказать, что в психоанализе совершает такое два хода. Да? On a l'ouverture de l'inconscient et l'entrée dans le transfert et dans la... Первый из них это вход в перенос, да, и, соответственно, открытие, раскрытие бессознательного. Que provoque l'intervention d'Alexandre et которая провоцирует, скажем, в данном случае вот поступок Александра спровоцировал у пациентки. Et qui ouvre à l'association libre. И которая открывает возможность для игры свободных ассоциаций. Et au déchiffrage. И, соответственно, возможность дешифровки. Et en même temps, Daniel faisait remarquer. И в то же время Даниэль отметил, позволил нам заметить, что que dans ce processus de déchiffrage même, что в самом процессе дешифровки, si vous voulez, chez Alexandre, on avait un signifiant compacté qu'il s'agissait d'ouvrir. Если у Александра, помните, было такое компактное означающее результат сгущения, которое ему удалось
разбить, высвободить. Mais que dans le mouvement même de cette ouverture et du déchiffrage, s'isolent. Но с другой стороны, в процессе вот этой расшифровки постепенно обнаруживается des signifiants isolés, обнаруживаются такие абсолютно изолированные, обособленные, означающие, qui sont porteurs d'un poids ou d'une marque. которые являются, носят на себе какой-то след или Marque de jouissance. След наслаждения или нагружены этим наслаждением, что ли. Signifiants qui sont hors sens, mais qui sont au plus près de ça. Которые сами не имеют смысла, но где-то находятся поблизости к ним. Et qui causent, au fond, le déploiement de toute la chaîne des significations autour. И благодаря которым, и, собственно, начинают развиваться все вокруг них именно такие цепочки, дальнейшие цепочки значений. Que donc l'opération de déchiffrage est en même temps, dans ce déchiffrage incessant, finir par réduire autour de ces signifiants électifs. Поэтому в сущности процесс дешифровки сводится к обнаружению, выделению, выявлению этих вот особенных означающих. Это я и закончу.